Пам-пам-пам. Итак, мы продолжаем что-нибудь делать в этом мире безумном, просто безумном мире. Я не знаю, я хочу развести костер. Просто хочу развести тут костер. Вот, у нас есть топор. Нужно выбрать какое-то дерево получше. Я думаю, какое-то одно из этих. Что это? Береза. Нет. Лава. Дерево. Я знаю, ты упадешь. Пам. Пам. Ну, боже, сложно. Ну, жирное дерево. Папарам-пам-пам. Что у нас тут? У нас тут дровишки. Бля, надо вспоминать, как делать костер.